Всем привет! Мы едем на нулевое ТО автомобиля Subaru Forester, а также по гарантии нам заменят крепление, куда крепится ремень пассажирского сидения, ремень безопасности. Оно начало поскрипывать изначально, как только я взял машину из салона, и скрипит оно только тогда, когда пристегнут пассажир. Если ехать по шоссе, оно не очень слышно, а когда выезжаешь на пересеченку, пассажир шатается в кресле и слышен этот неприятный скрип, что очень раздражает. Официалы сказали, что по гарантии поменяют, вообще без проблем, сложностей с этим не возникло. И сейчас также буду делать нулевое ТО на пробеге 4134 километра. По паспорту заявлено, что на 5000 надо делать. Но на следующей неделе меня ждет дальняя дорога, где я не смогу сделать это нулевое ТО. Поэтому мы будем делать его почти на 1000 километров раньше. Страшного в этом ничего нету. Сейчас мы уже подъезжаем к официалам и будем смотреть, как нам будут менять масло. Это масло такое? Да. Такое, да? Шайба. Да? С тобой надо? Я сначала покручу колес. Вот и все, нулевое ТО. Слили масло, поменяли масляный фильтр. Вернее, сейчас поменяют и зальют новое масло. Шайбу, которая закручивается снизу, чтобы для слива масла. И все. Вот и все. Теперь в компьютер заносятся данные. Что на
Вот покажу сейчас, как скрипит эта штука. Крепление для ремня поменяли вот эту пластину, она и скрипела. Вот и делов-то. Сидушки снимать не пришлось. Вот и все. Сделано ТО-0. Поменяли шайбу. Теперь эта штука не скрипит. Красота прям. Поехали.